А? Я видел. Сейчас засниму немножечко. Красоты. Блять, что-то меня тут... Карась какой-то в штанину заплыл. Ой, видишь, помылись маленько. Давай, пошло. Кто красиво уезжать. Давай, пошел, газуй. Вот. Красавчик. Прокомментируйте. Без комментариев, да? Ну я же его сейчас промыл, да, немного тоже. Местечко такое. Сосенки, столик. Он сюда, слышь, на шашлыки сюда ездит, да? Пока... Да, тут комары загрызут, мне кажется. И вон туда мы поедем сейчас. Комары загрызут, туда поедем. А оттуда приехали.